Олег Викторович. А, Солодун Олег Викторович. А, чего вы добивались? Я участник резонансных передач Игоря Александрова без ретуши. Эти передачи послужили причиной убийства. В дальнейшем я принимал активное участие в, в работе следственной группы, в результате которой это убийство было раскрыто. То есть некоторые... Исполнители убийства уже вышли на волю, и заказчики убийства уже вышли на волю. Но а, вопрос заключается в том, что славянские активисты постоянно инициируют а, присвоение Игорю Александрову звания Героя Украины. Поскольку, ну, понимаете, в 2000 году говорить такие вещи в Донбассе, в общем-то, никто не отваживался. Причем в открытых эфирах, когда обвиняется коррупции, прокурор области, начальник милиции области. Вот. Поэтому как бы, общественность славянская считает, что Александров должен нагр... быть награжден посмертно званием Героя Украины. Вот. При этом это, этот вопрос поднимался неоднократно. То есть в 2005 году губернатор э, Чупрун направлял представление, но это представление потом затребовал назад уже донецкий губернатор Лагвиненко. Вот. И у нас возникла проблема с тем, что обращение после 5 декабря мы были на приеме у Кихтенко, встретили как бы, понимание губернатора, но потом эта проблема почему-то затянулась, и звание не было присвоено ни к Дню журналиста, ни на День независимости. Вот цель визита моя к заместителю губернатора – именно это обращение. Вот первое обращение Кихтенко. Мы были на личном приеме 4 декабря. Это ходатайство. Вот, Цехо вот вид Вот вид вот Тут вид поведи про Александрова полслова, а все остальное там расписали, как будто бы я на работу стремился сюда. Ну, я так понимаю, тут новая идея про ваше працевлаштувание. Ось мое звернение. Тут за працевлаштувание ни слова нет это ответ, потому что Кихтенко мне начал предлагать посады, посады, но э, об этом я сейчас не хочу говорить. То есть э, это отдельная песня, если хотите, я вам без прессы расскажу, как это все происходило. Я считаю, что проблема в открытом саботаже э, клерков держадминистрации. То есть вы подали, собрали пакет документов, подали, а ему Сказали. не дали ход? Ему не то, что не давали ход. Мы здесь неоднократно встречались с исполнителями, устраняли в рабочем порядке недостатки. В конце концов, получили ответ, что мы что-то неправильно сделали. И при этом первоначальные документы не были возвращены. Общественные организации готовят наградной лист, протокол общего собрания с мокрыми печатями. И вот эти документы остались в администрации, а активистам прислали просто письмо. Поэтому для того, чтобы все вот эти проблемы были решены, я сегодня встречался с заместителем губернатора. И что вам сказали? Сказали, что ходатайство администрации подготовлено. По крайней мере, мне пообещали, что они сделали все, что в их силах, все, что они должны сделать в соответствии с законом. Для того, чтобы Александрову было присвоено звание Героя Украины. И какой прогноз? Что, Я... что надо еще сделать? Осталось? Мне ничего не сказали. То есть получается, что такие все документы были подготовлены правильно, потому что мы никаких новых документов не предоставляли. Понимаете, вот ведь проблема. Почему я говорю саботаж? Любую проблему можно заговорить, можно пустить гражданина на официальную переписку. Не у каждого человека хватает времени, терпения и возможности переписываться с государственными органами. Это серьезная проблема Украины как государства. Ну, что осталось, вот что теперь указ президента, чтобы было а, ли... Для... Лишь администрация направляет документы, подготовленные общественными организациями. Это пакет документов. Направляют в администрацию президента. Насколько мне известно, там есть комиссия, я не знаю правильно ее название, по наградам. Эта комиссия рассматривает правильность подания, и после этого президент должен принять решение.